это, не нервничайте, знаете как, мяч будет задувать, не надо там вот охать, ахать, смотреть, все это понятно. Если же мы прессингуем, ребят, если по ветру первый тайм будет, да, то здесь активно, если его на чистый удар, То есть может быть это сразу вторая передача подработал, тебе нужен чистый удар. Давай, пошли, ребята, давай. Удачи. Они сказали, что мы здесь остаемся. Там было касание? Когда? Когда ты падал? Там руки были. Нет, там просто я... Ну, кого взять, те неудачно. Ну, он сел. Я, наверное, так Там тяжело будет выучить его. Ты будешь бежать, а он будет падать, за ты будешь разворачиваться каждый раз. Они будут выходить через контроль. Значит, накрывать сразу, ребят, сразу накрывать. Значит, вот у них два будет здесь, один здесь. То есть они все будут располагаться вот в этих позициях. Башкой? Я ему растушку блокировал. Там, если бы грязный туда пошел, может быть. Рядом нужно было следовать. Если бы ты пошел туда, то чуть лучше было. Я совсем не давал. Спасибо, молодчик. Хороший игр, спасибо. Давайте, значит, подведем итог. Значит, вам спасибо
спасибо за концовку, ну и вообще за сезон. Спасибо, ребят, я понимаю, что вы сражались, мы делали, что смогли, ребят. Мы все как бы относились к делу профессионально, да, что-то не получилось у нас, но видим, что, ребят, все можно, и все, еще раз вам говорю, вам благодарен, вы молодцы, отыгрались, победа всех, спасибо. Ребят, по дальнейшему все сообщим, то есть мы с Юрьевичем встретимся, с руководителем, то есть какая будет информация, все до вас донесем. Сейчас, пожалуйста, наслаждайтесь, отдыхайте, приятного всем, еще раз вам всем спасибо, ребят.